Рідамін. Рідамін. Давай такой Прага 800. Есть. Сколько? Один. Один вода. Один что? Вода. Вода? Да. И у вас есть это с Литровая она. маленький нету? Маленький нет. Давай литровая. Это hot chocolate. Hot chocolate. Шоколад? Да. Есть. Давайте. Казахстанский. Казахстанский? Сейчас я уточню насчет шоколада. Микау. Hello. Stop over. Казахстанский. Черный. Stop over. Черный. Да. What черный? No, only coffee, no, only the chocolate, no milk. Без молока, да? Без молока. Yeah. Don't with coffee? Я не знаю. Он на молоке? Хорошо, давай такой. Шашлык где? Дать или не дать ему? Нужен? Ветчина, баранина. Здесь это свинина есть? Свинина есть. Свинина есть? Но в наличии ее нету. В наличии ее нету. То есть сейчас нету. Сейчас нету. Сколько минут? Нету, вообще не будет. Ветчина, да, хорошо. So, давайте меня курица. Филе есть, вот куриное филе есть, и вот окорочка есть, и вот крылышки есть. Давайте такой окорочек. Сколько? Один. Лаваш, соус, хлеб. Хлеб. Bread you need, right? Bread? Да. Один хлеб. Какой хлеб это? Лепешка. Лепешка, да, давай. Соус не нужен? Соус какой? Красный, белый. White sauce or the red sauce? For, what is this pasta? No, with the, Bread? yeah, White sauce. white belly. Все. Вода, Прага, казахстанский шоколад, одна окорочка, хлеб и белый соус. К пиву чечил, фисташки, что-нибудь нужно? Да, да. Чечил, фисташки, арахис, кириешки. Какой хорошо? Чечил возьмите, солененький. Давай еще такой твердый. Кришки такой. Кириешки. Да. Хорошо. Все? Все, спасибо. Wow. He can have a conversation. Nice. You will not get lost. So, hindi na naman tayo pinalad. Meron silang baboy. Pero, hindi available. Hindi available ang baboy. Pero ito talaga yung pinunta ko. Hindi pala kita. It's not, cannot see. So, pumunta ng Kazakhstan para sa chocolate. Maliit. Siyempre, mag-enjoy siya ng cerveza. Cerveza. How do you call this one in Russian? Pivo. Got the pivo. Akala ko mainit na tsokolate. Akala ko mainit na tsokolate. Okay lang. I'll try this one. Да, все забрала. Try this. What is that? O diba? Kala namin inumin. Tsokolate pala. What is this? Croutons? May pa-croutons. Croutons. Ha? Sakari.
Where Rome is 2 kilometers. What did you order? Kuicha. Quicha? What is quicha? What kuicha? Kuitsa. Kuicha. With white sauce. With bread. Yan. Pizza. Titikman natin ang... You want a lot? So they give you a lot of sibuyas. So madaming sibuyas. So ayan, sibuyas. Tikman natin ang kanyang in-order. Kung masarap. If it's good. The one we ordered. Good. It's with the boat. Bone, yeah. As long as it's not mutton. Or you didn't try the sauce. I will. Mm. Why we didn't see it earlier? This restaurant. When earlier? When we walked there, no, last time. The first time we went to Pachara restaurant. This one is the restaurant. It's 2 kilometers. That was near. Yes, we can recommend Alberto. Masarap. Masarap. Good. Smells very nice. Bango.